Ребят, всем привет! Это новое видео. Под прошлым видео было очень много комментариев, и лично в Телеграме спрашивали люди, почему мы выбрали Аргентину, почему мы переехали именно сюда. В этом видео я постараюсь ответить на этот вопрос, поэтому приятного просмотра, погнали! Мы сегодня решили пойти в заповедник, который находится рядом с Пуэрто Мадеро. Не знаем, что тут, мы в прошлый раз мимо него просто прошли. Сегодня пойдем посмотрим. Доминго, это человек, у которого мы снимаем квартиру, сказал, что тут очень красиво, поэтому вот мы идем смотреть на вот этот прекрасный заповедник. Мы уже жили где-то, наверное, год в Киргизии, кто-то знает, кто-то нет. После этого мы поехали уже сюда, но когда мы выбирали, куда ехать, не было особого понимания вообще, куда можно, и мы просто прочитали где-то про Аргентину, начали про нее читать, то есть не было какого-то определенного выбора. Был Бали, ну вся вот эта Индонезия, но она нам не прям супер нравится, потому что там много насекомых, там очень влажно, плюс там тоже не совсем стабильно с погодой. Нам хотелось что-то теплое. В итоге мы на самом деле на рандоме выбрали Аргентину. Посмотрели, сколько стоят билеты, и нам нужно было только загранник. Мы сразу же на входе зашли, тут какие-то черепахи плавают. Прикольное место на самом деле. Если прям вкратце, почему мы выбрали Аргентину, просто потому что здесь классная погода, тут никогда не бывает холодной зимы, тут достаточно дешево жить. Ну, для нас, так как бы, наверное, основной был, так сказать, фактор, то, что тут недорого жить. Ну и в-третьем, просто достаточно далеко, необычно, можно здесь много путешествовать, недорого. Поэтому, собственно, мы и выбирали Аргентину. Я уже просто снял куртку, потому что жесть как жарко. Вот это, кстати, прикол Аргентины. С утра холодно, проходит 2 часа и просто можно сгореть вообще заживо. На самом деле в этом много проявляется Аргентина тем, что много природы, много растительности, много зелени, и рядом офигенно красивые высотки, офигенно красивая архитектура. В центре она, конечно, такая старинная, но тоже очень классно выглядит на самом деле. Да, мы идем по каким-то построенным штукам, как будто бы прям где-то в поле. Вообще не знаю, что это болото или поле. Но, короче, здесь прям вообще прикольно. Дальше просто какой-то круг. Я думаю, что здесь вода, когда дожди идут. Но сейчас ничего нет, потому что давно уже дождей не было. Но если быть, конечно, максимально честным, то приехали мы сюда в основном потому что в Аргентине очень сложно получить паспорт. Мы сейчас в процессе получения, мы сейчас получили прекарию, в дальнейшем мы, наверное, получим ВНЖ. И дальше, если мы проживем по этому ВНЖ 2 года, ну, я думаю, это много кто знает, но, в общем, ситуация такая, что если ты поживешь по ВНЖ, ну, в легальном статусе, точнее, начиная с прекарии, в легальном статусе 2 года, ты имеешь право податься на гражданство Аргентины. Оно очень много плюсов дает. Ну, в общем, да, основной причиной для нас была легкость получения паспорта. Собственно, мы его сейчас в процессе получения. Не знаю, как все пойдет. Паспорт нам нужен для того, чтобы мы могли уже ездить куда нам захочется, так как с российским паспортом сейчас достаточно тяжело попасть там в ту же Европу, в Америку, ну и тому подобное. Можно, но мы не хотим, чтобы было много проблем. Вот. Ну и как бы возможностей сейчас тоже не так много. Так что ближайшие, я думаю, 2, а то и 3, а то и, возможно, даже 4 года мы будем находиться здесь, путешествовать по Аргентине. Я думаю, что этого времени достаточно, чтобы достаточно медленно и плавно посетить все красивые тут места. Вот, а дальше уже будем смотреть, куда захочется. Вот мы в ближайшее время, я думаю, после того, как получим паспорт, хотим очень сильно в Америку съездить, посмотреть, пожить там, попробовать. В Японию, возможно, тоже съездим. Ну,
не пожить, но посмотреть точно, потому что я в Японии был уже. Но мне достаточно еще мало лет было, там, лет 15, по-моему, мне было, когда я был в Японии. Вот. Я помню, что мне очень понравилось, но я как бы особо не смотрел Японию. Вот. Поэтому мы хотим туда вернуться, посмотреть, как там все изменилось и насколько вообще Япония крутая, потому что, ну, сама страна, как бы Япония, мне очень сильно нравится. Поэтому мы точно туда поедем, точно посетим ее. Вот. В дальнейшем я не знаю, как все пойдет. Пока что мы здесь, пока что мы получаем паспорт. Так что вот. Я, кстати, еще хотел тоже очень сильно поднять тему такую интересную. Писали комментарии люди, что типа зачем ты обманываешь, зачем ты врешь и тому подобное. Типа просто сами подумайте, какая мотивация вообще мне обманывает. Это просто какая-то глупость, я не знаю, кто-то пишет, это просто какие-то клоуны реально. Если вы реально как бы считаете, что я кого-то обманываю, что мне вообще хоть какая-то мотивация есть это делать, я думаю, что вам лучше просто сразу отписаться и просто, смотреть какие-то другие каналы. Просто потому что, мы точно с вами не договоримся. Вот. Опять же, те люди, которые верят, те люди, которые, по моему мнению, адекватные и вполне понимают, что происходит, у которых есть критическое мышление, они могут проверить информацию, а не только писать какую-то вообще ересь. У меня там сын, я там его оставил одного, он там на $500 живет, что вы мне рассказываете, он все врет. Это типа, вообще, я не знаю, бредятина. Как бы, просто бред. Если вы реально, типа, не верите мне, окей. Пишите мне в личку в ТГ. Я написал женщине, говорю, напишите мне в личку в ТГ, я скину вам чеки. Потому что мы сохранили за месяц все чеки, где все, все прозрачно, все очевидно, все можно посчитать, если ты хочешь разобраться в этом вопросе, а не просто вот это вот писать комментарии, вот эти тупые, типа, он врет и тому подобное. Пишите мне в личку в ТГ, я скину вам лично все чеки, посчитайте и посмотрите. Там не только цены на еду, там как бы в эти $200 входят вообще все. И еда, и косметика, вот это, что женщина писала, там только $200 на косметику уходит. Не знаю, что он там делает с собой, на $200 в месяц, но, короче, в наши $200 входит много чего, не только продуктов, в общем, но и какие-то там косметику, какие-то проезды куда-то и тому подобное. В общем, кому интересно, напишите мне. Просто, да, тоже нужно понимать, что я на этом канале показываю свою жизнь, мой субъективный взгляд на то, как можно и как я хочу. Не надо думать, что я там хочу объективно рассказать о том, сколько вы будете тратить там в Аргентине, сколько там то, сколько это. Нет, я рассказываю только про свой опыт, это нужно понимать. Я не какой-то новостной там паблик по Аргентине, я не заявляю, что я там объективен. Да, это субъективная максимальная информация касательно меня и моей семьи, только нас. Все, никак больше. Вы лишь можете сделать выводы. Понимаете? Вы можете посмотреть какие-то другие видео, если вы планируете переезжать, вы можете посмотреть другие видео, где люди живут по-другому, там проанализировать как-то и для себя решить, что можно так, а можно вот так, как мы. Недорого. Мы никуда не ходим, мы работаем дома, мы выходим лишь вот погулять куда-то, снять какое-то видео. Это максимум. Все окей. Нам не нужно тратиться на все это пока что. Поэтому мы рассказываем, сколько мы тратим. Вот. Опять же, если хотите проверить, напишите мне, пожалуйста, в Телеграм, я вам лично все объясню. Просто ради, принципа уже какого-то, я не знаю, потому что ни один был комментарий такой, кто не верит. Поэтому пишите, я вам все лично скину, без проблем. Все люди могут жить в стране абсолютно по-разному. Кому-то нужно ходить в рестораны, кому-то достаточно того, что он покупает что-то в магазине и готовит дома сам. В одной стране люди могут жить абсолютно по разным ценам. Кто-то снимает дорогое жилье, ходит постоянно в кафе, в рестораны и тому подобное. А кто-то, как мы, кто-то просто снимает недорогое жилье. Хотя, с другой стороны, $400, у нас 3 комнаты, 80 квадратов, и даже в это люди не верят. Даже в это говорят, что невозможно. Вот невозможно найти такую квартиру. Вот. И живем на $600 в месяц. Прикиньте, это возможно. Я просто искренне не понимаю, откуда у людей в мозге появляется мысль о том, что я хочу обмануть. Какая вообще мотивация? Это же просто глупость какая-то, я не знаю.
Кстати, кому интересно, следующее видео, оно будет небольшое, и оно будет про то, что я открыл магазин, интернет-магазин, как бы условно, ну, как услуга, которую я буду оказывать людям, которые находятся в России и не могут оплатить свои там какие-то товары или услуги, или какие-нибудь подписки на сайты и так далее. Вот, поэтому, кому будет тоже интересно, посмотрите, пожалуйста. Ну и если вам что-то нужно, тоже можете обращаться, написать мне в Telegram, и мы придумаем, что можно с этим сделать. Там оплатить Netflix, оплатить там Telegram премиум, YouTube премиум, что угодно, в общем. Любой вопрос пишите мне в Telegram, он всегда в описании, и что-нибудь придумаем. Все, мы наконец-то уже дошли до конца этого парка. Он реально какой-то прям супер огромный. Мы прошли по нему 12 тысяч шагов, хотя я думал, что он прям небольшой будет. Мы в итоге все вокруг обошли. Ну, на самом деле, хорошо. Прям с кайфом. Мы не так часто выходим куда-то гулять, поэтому, я думаю, нормально. Мужчина, у которого мы снимаем квартиру, еще посоветовал нам сегодня на прогулке купить местный чорисо. Не знаю, что это. Можешь булочку поднять? Там, в общем, какие-то сосиски жареные, ну или колбаски. Плюс мы туда накидали всяких соусов и тому подобное. И вот получилась такая вот штука. Сейчас проверим. Мне кажется, должна быть супер вкусно. В общем, мы уже в метро, едем домой. Спасибо, что посмотрели это видео. Поставьте, пожалуйста, лайк, напишите комментарий любой, плохой или хороший, как вам угодно. Еще раз спасибо. Всем до новых встреч, до новых видео. Пока.